Le monde est Maya. Мир — это майя. Qu'est-ce que ça signifie? Что это означает? Ça signifie qu'il est voilé. Это означает, что он Ça ne закрыт signifie pas qu'il вуалями. n'existe pas. Это не означает, что он не существует. Et l'être humain, А человек, chaque être humain individuel, каждый индивидуальный человек, mais c'est comme ça aussi и также это pour chaque касается rose, каждой розы, pour chaque arbre, каждого дерева, pour chaque souris, каждой мышки, pour chaque chien. каждой собаки. Chacun perçoit le monde Каждый воспринимает мир à travers des voiles différents. через разные вуали. Il n'existe aucun autre être qui perçoive le parfum de la rose Не существует никакого другого существа, который воспринимал бы аромат розы comme un être humain. так, как человек. Mais il n'existe aucun être humain qui perçoive le parfum de la rose Но не существует никакого человека, который воспринимал бы аромат comme une розы, autre rose как другая роза, à côté de la première. рядом с первой. Mais tout cela existe. Но все это существует. Et tout cela existe réellement. Все это реально существует. Mais rien n'est perçu de façon absolue, Но ничто не воспринимается абсолютно. comme une réalité absolue par un être humain. То есть человек не может воспринимать реальность абсолютно. C'est toujours perçu comme un voile, Всегда воспринимает как вуаль. à travers un voile, Через et вуали encore un voile. и еще другую вуаль. Завесу. Voilà la réalité. Вот какая реальность. Et on peut très vite s'en rendre compte, Очень быстро можно заметить, et aussi bien ton savant, и твой ученый тоже может. ton savon, Игра et слов со словом «мыло». quand ton savon Когда твое мыло glisse sur du savon, скользит il tombe sur la tête, и падает на et on голову voit que la ученому. réalité est dure. И тогда ученый видит, что реальность твердая, жесткая, Et pas une illusion du tout, du tout. а совсем не иллюзия. C'est comme lorsque toi-même tu peux faire une expérience très facile, parce que tout le monde peut la faire. Это так же, как ты можешь простой опыт провести, почти все Pas могут это tous ceux qui ont сделать. des lunettes ici. Во всяком случае, те, у кого есть Très очки, facile. очень легко это сделать. Vous voyez, nous voyons à travers nos sens. Видите, мы видим через наши органы чувств Et nous percevons le monde à travers nos sens. и воспринимаем мир через органы чувств. Et nous voyons à travers nos yeux. И видим глазами. Et maintenant, si je Если regarde en сейчас dehors de mes lunettes, я посмотрю без очков, tiens, c'est pas du tout le même monde. то мир совсем не такой же. Je vois autre chose. Я вижу что-то Je другое vois autrement. и вижу по-другому. Et tous les êtres sont comme ça. И все люди такие, Ce все monde существа. densifié jusque dans la matière, Вот этот мир, уплотненный до qu'on appelle le материи, monde matériel, который называют материальным nous le миром, percevons à travers des sens мы воспринимаем его через органы qui чувств, déjà évoluent au cours de notre propre vie. которые в течение нашей собственной жизни эволюционировали. Pardon? Pardon? Простите, Pardon? простите. Oh là, j'entends de plus en plus mal. Ой, я все хуже и хуже слышу. Autrefois, j'entendais autrement. А раньше я слышал по-другому. C'est-à-dire que tout évolue. Это означает, что все эволюционирует. Et nos sens nous permettent d'appréhender le monde différemment. Органы чувств позволяют нам по-разному подходить к миру. Et différemment d'un chien, Отличается от собаки, différemment de nos voisins, отличается от différemment соседей, de la rose, и по-другому du отличается chêne, от розы, от дуба, des carottes. от морковок. Chacun appréhende le monde matériel Каждый à travers подходит des sens différents. и воспринимает материальный мир через разные органы чувств. Mais c'est bien un monde matériel qui existe. Но материальный мир как существует. Et un jour, Однажды, c'est vrai que lorsqu'on transcende правда, что когда мы трансцендируем tous les sens matériels, все материальные органы чувств, on commence à percevoir le monde то мы начинаем воспринимать мир tout à fait différemment et de façon совсем по-другому. beaucoup moins И гораздо больше или гораздо меньше, relative, гораздо d'une façon presque absolue. менее относительно и Parce практически qu'on ne абсолютно. perçoit plus le monde, Потому что мы уже больше не воспринимаем мир. et c'est là qu'on peut rejoindre
И здесь le saint мы Ricci Patachi, согласны с святым Ричи Патачи, c'est que soudain, что notre внезапно esprit наш дух englobe le monde, tous les охватывает mondes. мир и все миры. C'est-à-dire que nous sommes les mondes. То есть мы являемся миром. Et donc nous savons ce que c'est. Поэтому мы знаем, что это. Et nous sommes passés derrière les voiles de Maya. И мы перешли за вуали майя. Puis en attendant, pour les psychologues В ожидании этого все et les психологи neurologues, и il y a encore une неврологи, autre façon de comprendre ça. для них еще есть другой способ это понять. Ce que nous voyons du monde То, что мы видим в мире, n'est pas ce que nos sens perçoivent. это не то, что воспринимают наши органы чувств, Le monde extérieur entre en nous par nos sens. а внешний мир входит в нас Parce через que органы quand vous чувств. fermez vos sens, Потому что vous fermez les yeux, когда bouchez вы, les oreilles, когда вы закрываете органы чувств, глаза il n'y a plus rien закрываете qui rentre. и уши затыкаете, то у вас больше ничто не входит. Donc quand vous ouvrez, Поэтому, когда вы открываете, ça signifie que la lumière, это les означает, couleurs entrent en vous. что свет и цвета в вас входят. Mais le problème, Но проблема в том, c'est qu'en réalité, что на самом деле, une fois que c'est entré, как только они вошли, ce que vous avez vu, vous pouvez fermer les yeux, vous le voyez encore. то, что вы видели, вы можете закрыть глаза, вы все еще продолжаете это видеть. Et ce que vous voyez là, И то, что вы сейчас видите, c'est ce que vous allez projeter sur le monde extérieur. это то, что вы на внешний мир спроецируете. Donc il y a d'abord un phénomène de То есть perception. сначала есть феномен восприятия, L'extérieur entre dans votre conscience. когда внешне входит ваше сознание. C'est des millièmes de seconde. Это происходит за Ça одну entre. тысячную секунды входит в Et dès вас. que vous commencez à le percevoir, А как только вы начинаете это воспринимать, vous êtes déjà en train de percevoir non plus le monde tel qu'il est, mais vos projections du monde. то вы уже воспринимаете мир не таким, как он есть, а ваши проекции на него. Et maintenant, quand vous gardez les yeux fermés А когда вы закрываете et глаза que vous bouchez les oreilles, и затыкаете уши, vous pouvez voir tout le monde et tous les mondes que vous avez déjà vus depuis votre naissance. вы можете видеть весь мир и все миры, которые вы уже видели со своего детства. Parce que vous les portez tous dans ce qu'on appelle la mémoire. Потому что вы их все несете в том, Ou что l'inconscient. называют вашей памятью или Et бессознательным. vous les portez tellement en vous Вы настолько сильно их в себе несете, que vous portez en vous la mémoire de toutes vos vies passées. что вы также несете в себе память всех прошлых жизней своих Et vous portez en vous la mémoire de toute l'évolution de l'humanité depuis le début des temps. и несете в себе эволюцию всего человечества от начала времен. Et le jour où on arrivera à lire cette écriture, on verra qu'elle est inscrite dans toutes les cellules. В тот день, когда нам удастся читать эту письменность, то мы увидим, что она записана во всех клетках. Voilà à peu près la réalité, Вот приблизительно какова реальность. mais qui est évidemment une fantaisie Ну, конечно, это фантазия pour les gens matérialistes, для материалистичных людей. bien que petit à petit ils découvrent ça aussi. Хотя они постепенно тоже начинают это открывать для себя.